Глядачів телеканалу Твій Плюс. Традиційно у цій порі програма Ваше здоров'я. Сьогодні вже у нас традиційний гість сьогоднішньої програми: лікар-андролог та сексопатолог Юрій Синицький. Разом з ним ще одна не менш поважна людина, завідувач урологічного відділення обласної клінічної лікарні Сергій Заболотний. Вітаю вас, шановні гості! Рада бачити вас в нашій студії. Добрий день. Традиційно ми говоритимемо про чоловічі проблеми, чоловічі хвороби, чоловічі недуги. Ті люди, хто з ними стикалися, вже знають, що такі проблеми лікуються не швидко і займають чимало часу, чимало фінансових витрат. У багатьох, мабуть, виникає питання, якому лікуванню надавати. Перевагу терапевтичному, взагалі чи хірургічному Сергію Миколаївичу ви завідуєте урологічним відділенням нашої Херсонської обласної клінічної лікарні. Наскільки часті випадки, коли дійсно от звертаються чоловіки, тоді коли вже запізно, скільки яка наразі статистика цього захворювання? скажу вам, тому що як правило пацієнти, які госпіталізуються в відділенні вони проходять строгий відбір потому как лечение терапевтическое, консервативное лечение в хирургическом отделении не принято делать. Вот. Мы можем попросить наших коллег-андрологов, хирургов по месту жительства, урологов, если есть районы, а большая половина районов области не имеет специалиста, такого как уролог, и лечением урологических заболеваний занимается хирург. То есть основной поток больных идет через врача-хирурга, поэтому мы проводим санитарно-просветительную работу среди хирургов, среди терапевтов, врачей первичного звена, для того, чтобы они дифференцировали эти жалобы и направили пациента к урологу. Очень важные моменты у нас, мы первые в Украине по раку предстательной железы выявляемости. Мы так, вернее, считаем, что это не потому, что у нас есть гипердиагностика этого заболевания, а считаем, что мы э, очень добросовестно относимся и честно к выполнению своих обязанностей по выявлению этого заболевания. Что больные, которые страдают тем или иным расстройством мочеиспускания, когда попадает он к врачу урологу, прежде всего врач отправляет его на исследование крови на так называемой ПСА. Это простат специфические антигены. Это делать нужно обязательно. Вот по приказу, который мы работаем каждый пациент, который попал к урологу после 50 лет, раз в год, вообще мужчина, угу. должен сделать этот анализ. Делается это просто в лаборатории, это делает, берут кровь из вены, там несколько миллилитров, в течение двух дней определяется фракция этого анализа, и тогда можно говорить он, об этом анализе вообще о настороженности, только о настороженности, он не специфический анализ, он говорит о настороженности, о том, что здесь может быть. Вот. Что касается консервативного лечения, Юрий Юзефович достаточно подробно сказал о том, что, к сожалению, надежных медикаментов, которые могли бы вернуть предстательную железу как бы, к изначальному уровню, их не существует. Есть препараты, которые могут немножко задержать рост, препараты, которые могут снять симптоматику, но это как бы... Улучшить качество жизни. У -у -у. Улучшить качество жизни, У -у -у. да, Юрий наверное... Но в... Проблемы, в... проблема она все равно останется. Mm -hmm. Это как, ну так образно говоря, когда болит голова, выпит таблетку аналгина. Зрозуміло, що вам, як досвідченим спеціалістам у цій сфері, вам зрозуміло, де знаходиться межа між е, тільки початком хвороби, так і вже такою запущеною стадією. Це, Кстати, продовження цієї теми, коли здесь були інші доктори, говорили, що андролог должен бути производним із урологів, а не з іншої спеціальності, і він не буде чувствовать грані. І може цю грань, грань к сожалению не в пользу пацієнта переступить. Ну, якщо вже навіть лікарі можуть помилятися навіть у таких специфічних так випадках, як тоді простому пересічному чоловікові, як йому здогадатися, так або які симптоми, які проблеми будуть говорити про те, що йому слід вже звертатися до лікаря? Ну, во-первых, возраст пацієнта це раз, якщо він в вози після 45 років, якщо він чувствують ні самого само акта мечі спускання? Если у него наряду с этим идут нарушения и сексуального характера, потому что при ДГПЖ, к сожалению, есть и такие же симптомы, которые бывают при других заболеваниях в раннем варианте. Ну, тем более, надо сказать, что это заболевание, я хотел сразу сказать, но как-то так мы быстро заговорили, что это, в общем-то, заболевание не такое редкое. То есть, если брать статистику Украины, то где-то 1765,5 на 100 тысяч населения, это статистические данные, еще, будем так говорить, шестилетней давности. Mm -hmm. А я думаю, что Сергей Николаевич знает какие-то данные наши по области, но это не так важно. Но это, в общем-то, знаете, каждый мужчина после 45 должен задуматься о том, что у него, кроме простатита, который, в общем, которым страдает, будем так говорить, до 90% мужчин на Украине, особенно в нашем регионе Южном, то это дело в том, что эти заболевания же могут быть вместе. То есть угу. я же говорю, что один мужчина может страдать камнями предстательной железы, раком предстательной железы, ДГПЖ и простатитом и так далее и одновременно. Но это, конечно, встречается редко, это я уже так гиперболизировал, но в принципе об этом должны помнить, что одно не исключает другое. И то, что там показывают в этой рекламе по телевизору, когда там начинают говорить, что сначала простатит, потом аденома, это какая-то неправильная реклама, это вам и Сергей Николаевич скажет, то есть там как-то неправильно сориентировали мужчин. Вот. То есть симптомы, это самое главное, это расстройство мочеиспускания, это чувство дискомфорта, это вставание по ночам, мдение. Это уже сигнал, даже если мужчина один раз начал подниматься, он должен уже не оттягивать визит к врачу, а должен идти к специалисту и решать вопрос. А как он будет решен? Все зависит опять же таки от того, потому что иритативные расстройства, так они называются по-научному, не зависит от стадии этой ДГПЖ, и он может уже прийти, к сожалению, Поздно, что уже консервативно ничего вообще нельзя сделать. Э, а только сразу надо начинать с радикальной хирургической манипуляции. На сегодняшний день Херсонщина какими возможностями вообще владеет для того, чтобы справляться с этими заболеваниями? Я вот несколько минут назад сказал о том, что приблизительно 75%, то есть каждый 3, из четырех, три человека, человека оперируется эндоскопически. Операции это, они малотравматичные, они в послеоперационном периоде не доставляют столько много дискомфорта физических страданий, потому как отсутствует как факт наличия раны. Mm -hmm. вот, а рана понятно, что это там, где рассекалась, где шилась, затем. Это достаточно неприятно и, и больно. Но так во всем мире принято, и мы не являемся исключением. Э, те аппараты и э, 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 обеспеченность э, медицинской техника она э, такая же, как существует и в Европе, и в Америке, и она одинаковая, она э, э, самая современная. И, э, все что результаты наши результат ведь мы не делаем операции не ради операции мы делаем ради выздоровления пациента наши наши результаты наших вмешательств они не просто сравнимы, они одни из лучших в Украине я говорю о нашей стране вот и пациенты, конечно, любое вмешательство может иметь и осложнения, но мы умеем эти осложнения а с ними бороться, мы знаем, какие эти осложнения бывают. главное, и, что, да. технологично за последним Техно... словом да, техники абсолютно. и все, в все условия не только, но и стационар обеспечен, я вот как, просто как обыватель могу сказать о том, что когда с крана бежит горячая вода, когда батарея горячая, в палате тепло, вот, это немаловажно для выздоровления. Якщо вже говорити про ось таку спільну роботу урологів-андрологів, взагалі спеціалістів цих галузей, мабуть, тут має бути присутня робота на упередження все ж таки виникнення цих захворювань. Ділок тому що я понял, куди виведуть розговорну, позвольте мені учити, що у нас такий гость не так часто буває, і он чистий то есть коснуться теми, которая, в общем-то, касается мужчин і жінок, Потому это что честно. занимает ага. большой удельный вес в урологии. Она очень интересна. И дело в том, что здоровье мужчины зависит не только от предстательной железы, но и от других заболеваний. То есть я хочу повести речь о мощи каменной ага. болезни, потому что она занимает в урологии самый большой удельный вес. То есть это примерно 30-60% в зависимости от региона, процентов, отделения. И здесь, в общем-то, работой непочатый край. И у нас в этом плане хорошо все именно в Херсонской области. Ага. И думаю, что Сергей Николаевич расскажет об этом подробно. Прошу вас, Сергей Николаевич. Хотелось бы, прежде всего, пожелать, чтобы никто не болел мочекаменной болезнью. Для этого нужно вести правильный образ жизни. Правильный, в моем понятии, это подвижный, насколько возможно, без переедания. Вот, и сохранение всех, всех функций, чтобы не отдавать предпочтение чему-то одному, mm -hmm. как в жизни, по жизни вообще, так и в питании. <coughs> Питание должно быть полноценным, разнообразным, вот, и это будет основной профилактикой и метафилактикой mm -hmm. мочекаменной болезни. Mm -hmm. Все диатезы, которые они могут быть, они бывают разными, и соответственно разный состав камней, мы говорим сейчас, вот, предположим, об тех, которые приобретены, mm -hmm не являются осложнениями, врожденных, предположим, заболеваний каких-то. Они приобретены в жизни. Ну, обычно вот у каждого человека в жизни бывает один-два раза. Вот так вот по статистике выходит камень. Они бывают большие, выходят маленькие, но они выходят. Почки для этого предназначены, для того, чтобы выводить соли. У некоторых на фоне каких-то диет или, может быть, еще чего-то. Вот, эти соли образуют небольшие конгломераты, которые выходят чаще, незаметно, а бывает и заметно. Поэтому вот всегда по жизни нужно стараться себя вести подвижный образ жизни и не ограничивать себя в питье, если нет, предположим, других каких-то противопоказаний в связи mm -hmm. с другими заболеваниями. Вот. Ну а если уж так случилось и так болезнь привела в стационар, Юрий Елизаветович вот сказал абсолютно верно, что самая, самая современная технология, она есть у нас в областной больнице и у нас в областной больнице создан центр лазерной технологии, лазерных технологий вот, на базе нашего отделения. Результаты лечения, они хорошие. Замечательно, я бы сказал. Лечение заключается в том, что камень, камни, они ведь могут располагаться в почках, в мочеточниках, в мочевом пузыре, неважно, где он расположен. Оборудование позволяет под рентген и УЗИ контролем найти этот камень, где бы он ни был и добраться к нему, это тоже очень важно, и под контролем зрения его дезинтегрировать. То есть камень превращается, по сути дела, в ничто, Дым, порошок. Вот. И сам потом выводится из Он никуда не выводится, он просто исчезает. Настолько мощная энергия подводится к нему, вот, что лазерная технология это очень современная и очень надежная и наименее травматичная без э, всяких механических повреждений и безопасно. Как давно такая технология появилась у, а, у вообще клинической она, клиническая боль... в клинической В лечении пациента она вообще существует три а, года в широком применении. Она у нас уже, ну вот с начала 2012 года мы прооперировали около, около 100, ну может чуть больше пациентов. Ни один пациент в послеоперационном периоде не потребовал вмешательства какого-то открытого коррекции какой-то mm -hmm. ну то есть бывает разные ситуации. Mm -hmm. Но вот пока имеем достаточно богатый опыт ведь кроме Херсона, но ну, можем сказать о том, что есть только в нескольких областях, регионах Украины. Ну, столица, как бы не считается. Это угу. понятно, что... Само собой разумеется, да. <свят> вот. Ну, а так мы, пожалуй, наверное, четвертое, кто имеет такую технологию, и не только технологию, но кто может делать это. Довольно угу. престижно для Херсонщины. Да, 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 это так. Администрация больницы, она понимает, насколько это перспективно.